Приветствую всех на своем канале. Как и обещал, через 1000 километров проедем и послушаем стук двигателя на холодную. Прекрасный майский утренний денек. Светит солнышко. Сразу все вам показывают. В комментариях пишут, какая канистра, какое масло. Она оригинальная канистра. Она вот тут светится. Все оригинально. Все покупалось в проверенном, надежном магазине. А уровень у тебя налит? Или не уровень? Ну что вам показать? Конечно, щуп. Достанем и посмотрим. Видите, да? Полный. Масло, уровень. Так, сейчас все это уберем. Канистру уберем. И заведемся, послушаем. И птички поют, и собачки лают. Красота какая. Пожалуйста. 6:30 утра. 5 мая 2021 года. 28,223 километра, то есть, около 1000. Мы меняли предыдущий мой ролик. Кто не подписан, подписывайтесь, заходите, смотрите. С какого масла я перешел, почему купил это масло, самое дорогое масло. Давайте запустимся. Видите, мотор абсолютно холодный, это видно и по датчику температуры, и по оборотам. Красота! Вот такая работа двигателя меня полностью устраивает. Пускай мотор поработает, прогреется, непонятно. Все. Вот такого стука, как был на предыдущих маслах. Еще раз говорю, кто не подписан на канал, заходите смотреть. Все этого нет. Это масло меня устраивает. Посмотрим, как будет, не будет образовываться зимой эмульсия. Надеюсь, что не будет. Хотя доживет ли эта машина у меня до зимы, тоже вопрос. Красота. Не качнется, не шелохнется. Его не трясет. Да, пришел жгут проводов. Надо забрать, заехать на почту. Кто не смотрел предыдущий ролик, тоже смотрите, заходите на канал. Будем менять. Я надеюсь, что в этот раз пришел оригинальный жгут проводов для свечей зажигания, для катушек. Потому что я на морозе сломал 2 крепления. Что вам еще рассказать? Показать. Хотите, покажу старую немецкую школу. Это старая Зафира. Opel 20-летний. Он закрыт, я ключи не взял. Стоит. Вот, то есть мне есть с чем сравнить. Старая Зафира 20-летняя, который пробег 290 тысяч. Она недавно приехала с Мурманска. Она удобная. Удобная посадка, удобное управление. 1.8 двигатель. Вот это старая немецкая школа. Вот эта машина. Так она работает тише, чем Солярис.
Делать по нему обзор, ну, не знаю, смысл. Смысл. Двери не провисшие, двери не качаются, не болтаются. Машине 20 лет. Заводится, ездит хоть куда. Все. Больше тут обозревать нечего. Нужна замена ГРМ, узнал 6500. Клиренс высокий, посадка удобная. Мотор везет достойно. Что, посмотрим по оборотикам. Что там, как там, по температуркам. Ну нет, еще холодно. Да, по расходу на этом масле, по ощущениям от езды на этом масле. Мотору тяжеловато. Если на предыдущем масле, на Лукойле, я сдавал задом и не подгазовывал, то есть отпускаешь сцепление, и машина потихонечку, на этом масле такого не получается, она глохнет. Надо подгазовывать и трогаешься. То есть мотор потяжелее. И по расходу на этом масле примерно 6,1. Вот я по трассе топал из Подмосковья в Ростовскую область. То есть М4 Дон. Сейчас платная, 2 полосы. Практически везде 110 ограничения. То есть меньше 120 я не ехал. Но я же покатался тут чуть-чуть по городу. Но это и не важно. Видите, да? 6,2 расход. Расход стал больше на этом масле. На предыдущем было 5,4. На этом 6. Ну. Да, плюс еще резина, кто не смотрел предыдущие ролики. Стоит Bridgestone Туранза 001. Туранза. Вот с этой резиной и на новом свежем масле 6 литров расход. Ага, ну вот начал прогреваться, обороты начали падать. Красота. Слышно только форсунки, как щелкают старикотят форсунки. Сейчас я попробую закрыть капот. Так. Видно, да, что машина по трассе ехала? Не намывал. Ничего, он сейчас обратно поедет. Это не мотор стучит. Это дятел. Столб долбит. Попробуй показать. Вон он на столбе сидит. Деревянный столб стоит, вон он долбит. Ну все, как обещал. Послушали, посмотрели. Вполне. Я думаю, следующим роликом будет сравнение с Volkswagen. Там еще Нива есть во дворе, старая, 20-летняя. Я думаю, тоже про нее рассказывать. Про нее же все сказано. У нее тоже 200 тысяч пробег, она заводится и ездит. Поэтому всем хорошего весеннего майского настроения. Всем удачи, ни гвоздя, ни жезла. Всем пока.